Нашли маленькую полянку в лесу. Сейчас я буду пилить дровишки. Тут две наши собаки. Снега по колено. Ой, им некомфортно, наверное. По самое брюхо, блин. Чего это некомфортно? Да? Постоять Совсем, да, Леша? Леш, тебе комфортно? Манюська. Манюська. Манюська, Манюська, Манюська. Аська там с палочкой уже. Дурында. Да хватит на пятачка. Хватит? Конечно. Пока еще видно, Танечка разожгла костер. Танечка, помаши ручкой. Ты мой любимый бойскаут. Там мама дрова ломает. Дровосек. Хруст стоит. Всех волков и медведей распугала тут хрустом. Они думают, что за медведь пришел тут. Это Гера. Гера. И моя девочка. А Манюська наш где-то бегает. Наша писклявая Гера. Да, такой красивый огонь прям напротив тебя. Здесь он гуляет. Ася! Костер! Не боится зато. Будем. Сейчас сделаем костерчик, да? Я приехала для всех пунктов. Для чего ты? Для всех пунктов. Мастер удара! Мастер удара. Все отошли в стороночку. Ачка. Блин, я! Йо. Это ты ругаешься так, йо. Йо. О, Танечка наколола целую кучу. О, молодец. Что еще расколоть? А вон бери вон ту. Не, вон она маленькая. Маленькую бери вот эту вот. Повелитель дров! Не, вот она без сучка. А вот наш Манюська пришел. Манюська наш пришел. Манюська. Осторожно! Таня спички колет. Когда мастер рубит, разбегаться надо. Иди! Во. Только щепки летят. Да, сильнее немножко. И все. Молодечек. Вот сучки, ну попробуем. Молодечек. Взгляните в глаза этому дровосеку. Во! Что, я стала красненькая? Да, стала красненькая. Вот Анечка нарубила кучку. Молодец. Все, теперь мы обеспечены до самого вечера.